Nature Astronomy. Ученые нашли новый способ обнаружения пригодных для жизни планет. Искать станет проще. Стало известно о новом открытии международной команды астрономов. Ученые из Массачусетского технологического института нашли способ определять наличие воды на планетах, расположенных вне Солнечной системы. Выводы специалистов опубликованы на страницах журнала Nature Astronomy. Отмечается, что ученые пришли к следующему результату. Если уровень углекислого газа, который содержится в атмосфере планет, похожих на Землю, способен понижаться, на планете может быть вода. А наличие воды, в свою очередь, астрономы напрямую связывают с наличием жизни на поверхности планеты. Все потому, что жизнь смогла зародиться на Земле, лишь потому, что наша планета поглотила огромное количество углекислого газа. Ученые также пришли к выводу, что о разумной жизни может свидетельствовать наличие озона. Данный элемент образуется в результате фотосинтеза растений, а потому также может указывать на обитаемость планеты. Ранее сообщалось, что астрономы НАСА насчитали 17 потенциально обитаемых миров.